В общем, история. Сейчас закачайтесь. Мы едем в Краснодар из Новороссийска, чтобы посмотреть мотоцикл и хорошо отдохнуть. Мотоцикл Yamaha R3. Если мы ее, конечно же, не купим, то будет просто влоговая прикольная история, надеюсь. Засвечено, наверное, пипец. А если купим, то будет охрененный видос. Да, Аля? Да, Аля. Да, мы решили такие, почему бы не поехать? Мы работали, можем теперь отдохнуть. Все, мы трогаемся. Мы уезжаем в самые пробки. Пруфы, сразу пруфы. А едем мы вот за этой штуковиной в теории. Уже позвонили, там уже какая-то мутная история, друг друга продает, товарищ знакомого, до свидания. Короче, краснодарская история. В Краснодаре все время как-то вот слишком интересно. Растворюсь, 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 растворюсь. Растворюсь в этих красках дня. Я развенчаю миф про тебя и про себя. И пусть все нелегко и как-то рвано, меня излечат собственные раны. Склоняться по пятам и тут, и там, по чердакам, по городу, столице, напиться и, как говорится, быть вечно молодым и вечно пьяным. Быть одиноким, одиноким и странным. Где же ты, где же ты? Где же ты, моя? Где же ты, где же ты, где же ты, моя? День к концу, ждать тебя, и огни горят. Мне говорят, не будь дурак, оглянись назад. Где же ты, моя нимфа, что околдует этот мир собой? Не хватит только взгляда, и можешь делать все, что тебе надо. Где же ты, где же ты, где же ты, моя? Где же ты, где же ты, где же ты, моя? С добрым утром. Голос пониже, глаза пониже, веки пониже. Короче, проснулись мы в Краснодаре, добрались до машины из отеля. Большой путь, сами понимаете. Дудка, наверное, громче меня в 5 раз дудит. Вот, едем завтракать, потом поедем мото смотреть. Надумали посмотреть еще один Motorcycles, потому что R3 все, кому звонили, они такие: не-не-не, я в Усть-Лабинске, а я уже продал, а меня там, не знаю, черепаха рожает. В общем, всякие такие истории невероятные, классные. В кавычках нет. Поэтому решили посмотреть еще и Kawasaki Ninja. 400-ка продана, поэтому смотрим 300-ку. 400-ки пружины какие-то уродские торчат по бокам. Не нравится, мне не нравится. Мод будет за 250, подешевле, поэтому у него есть все шансы понравиться нашему покупателю. Привет, я покупалик. Я готов отдать свои деньги, непонятно за что. Посмотрели первую Kawasaki Ninja. Не снимали, к сожалению. Ну и вообще, там смотреть было особо нечего. Оборвано этот ограничитель вилки, и весь он с двух бортов падавший, и АБС нет, и прочее. Там список можно продолжать до бесконечности. Так что в целом, кроме прикольненькой картинки, вы ничего не потеряли. Сейчас поедем R3 смотреть, в общем. Там-то уж поснимаем. Цвет Kawasaki. Ямаха. Это официальный дилер Honda, если что, куда мы приехали. Можешь подснять. Здравствуйте. Здравствуйте. Может быть, За мотоциклом. по поводу R3. А это сколько это стоит? 290 сейчас поэтому. Ну, конечно, не переводим.
понятно. Там что-то вы измените цену, Ни в коем договоритесь. случае. Ну вот, как-то так забрали, выкатили из салона. Вот такая вот штука. Выглядит пушка Гонкова. Выхлоп Акрапович. Чего оказался продавец, ну чудо-продавец. Резина-то у него новая. И все-то у него в идеале. Каждая пружиночка, все вообще завод просто. Все в таком состоянии. Это то чувство, когда ты купил и будешь портить. Ракета. Мы не будем портить. Смотрится на моте. Не, вот себе он дико идет. Да? Пиздец. Это идеальный для девушки, молодой, красивой, с длинными ногами мотоцикл. Мотоцикл с длинными ногами. Оцениваем лук. Чики в городе. Да влом мне что надевать. Мы едем. Сережка едет сзади. Я смотрю и на навигатор, и на Сережку, и на дорогу. Очень страшно. Я переживаю одновременно за все. Больше, конечно, за себя. Сережка очень хорошо водит. Он большая умничка. Едет там сейчас сзади. Вот. Ох, короче, страшно. Необычно. Наверное, сумасшедший. Ну, не знаю. Я уже довольна полученными эмоциями. Можете забирать мотоцикл. Мне просто уже все нравится. Ладно, все, я буду вести машину, а то что-нибудь случится, не дай бог. Все, еду. Вот мы и покидаем нашу обитель. А было неплохо. Ну, как всегда, нормально вообще отели снимать, когда ты заезжаешь. Ну, а мы, конечно, снимаем отели, когда мы уже выезжаем. Да еще и утром, да еще и в спешке. Бокал, говорящий о преступлении. Хороший отельчик. Называется Ибис. Всем советую. Кушаем в блинной. Вчера тоже тут кушали, но не сняли. Впереди путь обратно. В Новороссийск. Calm before the storm. Things aren't as they were before. You best start bracing. Did you think you could keep us out? Shut the gates, forget us now. Tides are changing. Can you hear this sound? Can't stop us now. We're not back in town, know what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Voices shake the ground, you feel it moving. We the revolution. We're the revolution. We're the revolution. With the ground beneath your feet, with a whisper in the tree. Do you feel us watching? Hunger in our eyes, victories on our minds. It's our time to rise. Can you hear the sound? Can't stop us now. Большую часть пути мы проехали. Да? Да. Водитель. Идем колонной
Я, конечно, в городах немного отрываюсь. По пробкам, по светофорам. Но потом жду, и Audi меня догоняет с Алечкой. Едется круто. Первое ощущение шикарное. Просто шикарное. Сейчас буду ехать еще писать звук. ДНО российская. Осталось километров за 30-40. То есть, наверное, это последняя остановка. Да и, наверное, точно. Поэтому вот так выглядят наши короли. Короли дорог. Так, сейчас прыгаем на мод и едем. Доезжаем до города, там включаемся снова. Будем хвастать друзьям, одному другу и тому больному. Поехали. Ну что, поехали. Подножка выпущена, значит все. Значит, игнор. У спортов, ну как конкретно у этого и у того, на чем я ездил до этого, а я уже не помню, что там было. Жопа, конечно, подвеска дубовая. Но это все не просто так. Я знаю, что в этом есть великий смысл. О, какой громкий. А так продолжаем ехать, наслаждаться дорогой. Итак, Yamaha R3. Полноценный обзор я, наверное, запилю попозже, чтобы вставить в мотоцикл, и важно что-то рассказывать, как будто им что-то новое расскажем. Ну, мы сразу в пробку приехали, кайф. Ну, будем стоять, вот у нас машина сопровождения. Блин, подшлемник еще одел, потому что в горло просто адски дует. И не едем нифига. Мод кайф. Надо понимать, что я говорю как человек, ну, практически это первый мой мотоцикл. Есть KTM Duke 200, это 200-очка такое себе. Ну, не ракета совсем. Этот поракетней. И это, ну, типа спорт. Давайте сразу определимся. Когда я говорю спорт, я не имею в виду, что это какой-нибудь супер-гиперспорт, который валит сколько хотите. И сколько не хотите. Сколько сможете. Вот, наверное, будет более корректно. Это 300 кубов, да, 321 кубик, но они едут, блин, не на 300 кубов по ощущениям. Ну, 250 какие-нибудь китайские даже рядом ставить не стоит. Это совершенно разные лиги и уровни. Посадка, ну, что вам рассказывать. Многие знают, что такое спортовская посадка. Это, наверное, самое такое разительное после стрита, нейкеда, как хотите, отличие. На этом моте блинкер перенастроен на 9000, а вообще должен на 11,5 или на 12. Ой, даже больше, на 13 где-то срабатывает. Ну, в общем, почти в красной зоне. В общем, чтобы не было много трёпа, ну, инспектора стоят, скажу просто, что для новичка он быстрый. Если вы ездили на советских мотоциклах или на китайских 200-ках, 300-ках, 400-ках, он очень быстрый и очень качественный. Хотя я знаю, что сборка какая-нибудь Тайвань, наверное, и вот это вот все. Однозначно рекомендую к покупке. Конкретно про этот экземпляр, его ништяки, его состояние расскажу в обзоре. Из недостатков посадки затекает рука правая, которая на газу, вот это вот. Приходится ее периодически разминать. Ну, парни, которые гоняют на спортах там в дальники по 1000 километров, наверное, надо мной посмеются, типа, ну, терпи. Ну, вот терплю. Просто говорю, что это не очень комфортно. Пытаюсь не сравнивать Duke с этим мотоциклом, это разные вещи, моя 200-ка и этот аппарат. Наверное, в мире спортов это даже слишком медленно. Но, честно, во-первых, для девочки покупали мотоцикл, у нее еще нет прав. И есть такое ощущение, что это идеальный выбор. Идеальный выбор, красивый, в меру быстрый. То есть, ну что, он под ней поедет 170, 190, может даже. Ну, на видосах 190 они едут в этом поколении. Я тут не буду бросаться громкими цифрами. Другой вопрос, что это не комфортный 190. Кайф. Кайф. Не думал, что эта поездка доставит мне столько удовольствия. Все-таки думал спорт. Я сейчас сяду в кабриолет и, как говорится, уеду куда-нибудь.
На своих же матюгах буду еще быстрее ехать до Новороссийска. Отвалится спина, жопа и все остальное. Так, дядя, не бузим. О, видели, там из тачки чувак морду высунул? Морду, как я грубо, морду. На мод смотрят. Вот 100%. Когда ехал по Краснодару, здесь же все, на понтах, на всем прочем, люди, я не говорю, что какие-нибудь суперспортоводы, но люди, которые, очевидно, довольно далеки от мототематики, бошки выворачивали. Ручками махали и так далее. Едешь такой весь модный. Имиджевая тема, имиджевая. Спорт — это для меня был в первую очередь имидж. Но когда я на нем прокатился сейчас, хочу сказать, что очень все-таки эргономично. Наверное, мотоцикл и должен быть таким. Сам не верю в то, что это говорю. Давайте не буду сейчас окончательного вывода делать. Спорт или naked чисто для себя, если даже кому-то интересно. Повторюсь, я думал, я буду недоволен поездкой. Может, даже разочарован. Вот такое, да, громкое слово. Но нет. Я абсолютно кайфую. И более того, я хочу кататься на нем дальше. Хочу струячить на нем по городу. Да, не буду я отрываться от машин, конечно. И все, блогер скатился, да? Как мне отбило сейчас все вообще. Оу, хорошо как. Бля, у меня даже спина заболела. Это было неожиданно. Ладно, отрубаюсь. Увидимся в Новороссийске, как говорится. Надеюсь. I can tell me what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Once you shake the ground, you feel it moving. With the revolution. Don't know what we're doing. Things are about to change, it's evolution. Once you shake the ground, you feel it moving. With the revolution. И да, мы приехали. То сладкое чувство подзатекших ног и рук после Дубосилова. Новороссийск целы, живы, наслаждаемся любимым городом и новым мотоциклом. Аля куда-то уже уехала. Аля первый раз едет у нас. Спокойно. Давай, самый свежачок, первое ощущение. Ну страшно. Вообще пипец как непривычно. Он такой быстрый и очень странно. И посадка вообще другая. Посадка везде. Просто на руле висишь. Это так клево! Это очень клево. Мне вот как-то вообще комфортно. Либо я выебываюсь. Скорее всего, я выебываюсь. Понравилось? Да, вообще словами не передать. Мотоцикл очень прогнозируемый, мотоцикл очень понятный. Я, конечно, тоже так себе специалист, но от умных других дядек-блогеров и специалистов могу поделиться этой информацией. И правда есть такое ощущение, что все на нем предсказуемо и понятно. В меру быстрый. Хороший мотор. День к концу, ждать тебя, и огни горят. Мне говорят, не будь дурак, оглянись назад. Где же ты, моя нимфа, что околдует этот мир собой? Не хватит только взгляда, и можешь делать все, что тебе надо. Где же ты, где же ты, где же ты, моя? Где